Здравствуйте! Рада вас приветствовать на своем канале Вера Таро. Спасибо, что заходите, смотрите видео, ставите лайки. Давайте посмотрим сегодня такую тему. Гремит, стучит, на пороге стоит. Да? Дверь открывает, порог переступает. Кто, что, события, люди, моменты, да? Все, что вас вот в ближайшем времени может порадовать, удивить, ну, либо там наоборот. Думайте о себе, полное ваше имя, дату рождения, думайте о себе в позитивном ключе, хвалим, да? И будем смотреть. Сегодня возьмем как раз 78 дверей. Тут двери, да, вот кто или что будет переступать порог вашего дома, вашего рабочего кабинета, да, там по-разному бывают ситуации. И будем смотреть, какие новости, какие люди, какие события. Ух, как вы умеете настраиваться, да. Королева кубков сегодня пришла. Вот действительно, это не ваш дом, это казенное учреждение, скорее всего, там, где вы работаете. Королева кубков у нас девушка водного знака зодиака, но не обязательно. Вы можете просто быть такой, знаете, сестрой. Кстати, медсестра, да, доктор, милосердие есть, доброта, благо такое, знаете, вот благородство души, от чистого сердца, да, бескорыстное. Здесь мы видим, человек светится, этой своей энергетикой делится с людьми, которые, ну вот, явно нуждаются, они явно ниже, да, им хуже, они меньше получают, они ниже по статусу, они чем-то обездолены, понимаете, да, это тут люди, которым очень нужен ваш свет, не деньги от вас нужны, не что-то, чтобы вы там их, да, а вот именно доброта, широта души, отзывчивость, да. Люди постоянно к вам ходят, люди на постоянной основе, по записи, знаете как, вот он стоит, он знает, что ему завтра идти, или она, да, ну, допустим, вы даже ногти делаете людям, да, вот этим людям очень нужно ваше искусство, да, ваш талант, ваше, то, что вы даете. Вы не только даете вот физическое, да, вы еще много очень душевного, энергии своей отдаете, да. Делайте это с душой, вкладываетесь. Неважно, где вы работаете, люди к вам идут, идут и идут, да, и будут идти на постоянной основе. Вы постоянно знаете, что завтра у меня там столько-то, столько-то. Вот вы видите как бы, да, вот может быть вы и докторы, действительно у вас есть электронная очередь, записи, вы знаете, кто завтра придет и с чем придет. Может быть, вы медсестра и точно знаете, что... Не будем тут гадать, кто вы. Вот понятно, что здесь вы в ожидании каких-то людей и правосудия. Это явно вы. Мы просто сейчас считываем, что вокруг вас. Вокруг вас ваша работа и клиенты. Да, клиенты, пациенты, как ни назови, все это человеческий фактор, который нуждается в вашей энергии прежде всего. Да. Слово, дело и душевная теплота. Итак, давайте посмотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Новость к вам летит от короля мечей. Ждите от него звонок или сообщение хорошего характера о приезде, о чем-то хорошем. Хочет вам сообщить о каком-то продвижении, возможно, вообще даже о своих чувствах. Да? Вот видите, мужчина быстрее хочет сообщить, что у него вот это... Водопад – это всегда эмоции. Эмоции его распирают. Он будет хотеть быстрее, да. А Паш Пентакли говорит о том, что такая вот, знаете, новость более приземленного характера, но ему хочется об этом прям сообщить с радостью. И если не с радостью, то сейчас посмотрим следующий ряд. Здесь не может сию секунду набрать, сию секунду написать, да, есть какие-то вот, например, за рулем едет, а хочется быстрее рассказать, да. Король мечей ваш коллега, может быть, да? Вы видите, это доктор здесь нарисован. Ваш мужчина, который с вами связан работой, он старше вас по званию, выше в должности, опытнее, дольше работает, да, такой старожил, например. Ну, в общем, опытный мужчина, умнее на ваш, например, взгляд, да. Ну и вообще он такой, может быть, знаете, перфекционист, все по фэншую у него должно быть. И график, он любит дисциплину, он любит, чтобы люди не опаздывали. Так, давайте посмотрим, что здесь этот мужчина вам сообщит. Приятная очень новость о поступлении денег, да, за работу. Этот мужчина вам может, если он... Допустим, ваш какой-то, например, клиент, да, он к вам запишется, и тогда, смотрите, он вам денег заплатит и сколько надо, и еще столько же, да, то есть вот, а какой-то денежным, это вот от него деньги личные, либо это по работе, и он вам выписал, да, вот премию за проделанную какую-то работу.
Дальше давайте посмотрим следующее событие. Следующее событие – это что-то в вашей жизни должно закончиться. Зачем старались? Что над чем старались? За что боролись? Свои права отстаивали? Какой-то вопрос вам надо было закрыть. Чтобы его закрыть, вы двигали, вам тяжело, вы все равно двигаете, не отступаете. Какой вопрос? Это такой вопрос, знаете, это не пару носков сходить купить. Закроется этот вопрос, например, связанный, допустим, да, с вашим, ну, куда вы там собирались продвигаться, уезжать куда-то далеко, да, съездить отдохнуть, но тогда тут за границу. И тогда здесь будет, не будет, сорвется, не сорвется, да, вот это еще от него могло быть приглашение куда-то, да. Это я описываю как коллега, это может быть и ваши бывшие, и тогда от него либо деньги, либо приглашение, но что-то очень позитивное, в путь, в дорогу, например, отдохнуть куда-то. Вот если продолжение того, то действительно это другая страна, да, другая страна, другая там религия, другие обычаи. Это про дорогу, например, про автомобиль. Если вы заключили с кем-то договор на покупку автомобиля, да, подключили какого-то специалиста, то, пожалуйста, он вам известие пришлет, скажет, да, все, давай обмениваться деньгами по шестерке, да, вы видели, присылай, я тут застолбил тебе, да, ну вот типа того. В любом случае, вот этот второй ряд, если он даже и связан или не связан с первым, то я могу вам сказать, да, это вам в прибыль, это вы за это очень боролись, вы очень этого хотели, вы к этому шли, вы деньги туда вкладывали, собирали, может быть, в каких-то даже участвовали, да, где можно денежки подзаработать, к своей мечте приближались как могли, все, она, считайте, у вас в руках, да, это тяжесть, это вот все вы на себе тянули, вам было трудно, все, наконец-то это будет у вас в руках, вы расширите, преувеличите доход, расширите свои горизонты, расширите свои стены, да, где живете, должность повысите, или вот кто за что там боролся, связано это с этим мужчиной или нет, посмотрите. Далее давайте посмотрим. Королева жезлов. Королева жезлов, девятка мечей и пятерка жезлов. Другая женщина сообщит вам, скорее всего, тут пока нет сообщения, просто идет про то, что женщина огненного знака зодиака, такая очень активная, очень такая, знаете, за все берется. Вот есть дело, за которое, знаете, браться или не браться. Внутренне у нее есть сомнения и страхи. Почему? Это может быть и вы, да. У вас есть уже, допустим, если это вы или другая женщина, у нее есть уже накопленный опыт, у нее есть на что опереться. То есть это она не с чистого листа начинает, да, когда-то уже было такое, да, ей есть опереться на опыт. Это вот ее счастливый случай. То, что она там боится обмануться, боится, знаете как, это как рулетка, 50-50, да, вот, да, нет. Вот давайте посмотрим. Поставить или не поставить, поехать или не поехать, да. Человек менжуется, человек простаивает, человек не знает, да. Вот эта девушка переживает, да. Это как вот, знаете, обманет, не обманет, повезет, не повезет, да. Вот будет тут такая ситуация, это связано еще с императором с каким-то, он может быть начальник, да. Выберет, не выберет, пригласят, не пригласят. А повернется удача ко мне или не повернется? Ну, давайте посмотрим, с чем это связано. А шестерка мечей – это переезд, смена места. Четверка мечей – это либо казенный дом, либо стагнация. Да, вот там, откуда вам, знаете как, где-то вы находитесь, например, да, там душно, там плохо, вам не нравится там работать, там девятка мечей, знаете, как в клетке сидеть. Вроде деньги идут, не хочу, давит. Хочу выйти оттуда, да? Вот от этого мужчины будет зависеть, выйдете вы оттуда или не выйдете. Любая ситуация, это я вам примерно описываю, как вот работать на работе, где отвратительные отношения или отвратительная обстановка, да? Да, вы спите, видите о результате, который может этот мужчина вам помочь с этим, да? Наследство там, все что угодно, деньги, работа. Это не личные отношения. Вот поможет он вам или не поможет, да? Рыцарь жезлов, движение. Уже тут мы видим, уже двери распахнулись, полетели. Да, от него вы узнаете, да, решение. Мужчина примет решение, мужчина одобрит. Шестерка кубков, вам это понравится. Мужчина вам даст добро. Даст добро. Пойдете, понесетесь,
перемена идет в этом отношении, да, как вы хотели. Вот, да, это зависит от этого императора, это зависит от короля Пентаклей, это он же, да, он этими ресурсами распоряжается, он решает, он выделяет, да, ну что он там может выделить? Вам выделит. Конечно, тут есть сомнения у вас до последнего, но выделит. Далее давайте посмотрим. Пятерка пентаклей, четверка пентаклей. Дом у вас, дом высокий, да. Либо еще могу сказать, у вас есть на высокий дом планы, да. Вы хотите из низкого, из какого-то маленького, не тот район, старые постройки. Вы хотите в новые, высокие, да. Это я примеры привожу. Пятерка пентаклей, нет денег. Как быть? Как залезть в ту дверь? Да, всю голову себе будете забивать. Как вам улучшить? Где взять эту возможность? Да? Потому что вы очень хотите определенную, вот это ремонт, это недвижимость, стройка, новостройка, да? Так, давайте посмотрим. Там ипотека, например, да? Расширить, в любом случае расширить в новом районе, в новом доме, да, вот он дом высотный, красивый, прям такие окна блестят, да, может быть и высокие окна. Тут есть страхи у вас обратиться к какому-то мужчине или с этим мужчиной вместе начать. Что это за страхи? Да, новый. Да, дом, ключи. Вот смотрите, у вас есть страхи, но вы соберетесь силами, и эти ключи будут у вас в руках по итогу. Да, вы рискнете. Это может быть и не мужчина, это может быть и ваша. Да, у вас есть такая, знаете, хватка мужская. Так прям вы настойчивы, да, вот как мужчина. И в то же время есть некий страх, и даете волю эмоциям. Но опять, это эмоции не как у девочки, да, ой, глазки закрыла, а вот плачу, но иду. Вот так. Давайте дальше посмотрим. Ключи будут у вас. Делайте, рискуйте. Это риск, благородное дело. Вы получите офигенную квартиру, да, хороший ремонт. Вот радоваться будете, потому что будет лучше, чем даже ожидали. Верховный жрец. Тройка пентаклей и рыцарь пентаклей. Это здесь кто у нас? Верховный жрец, тройка пентаклей. Сейчас посмотрим. Это действующее лицо, вот это, ученик какой-то учится, не хочет учиться, ему тяжело. Грызет буквально, сердце болит, не хочу. Да, апатия есть, тяжело человеку учиться. Человек учится, может быть, уже в институте, да, прямо профессия, например, да, высшее образование, но он только пришел. Допустим, либо это человек, который лечится, да, и действительно у него заболевание, и действительно оно такое вот с ним на всю жизнь теперь, да, это вот как бы вот такое хроническое, хроник. На улучшение вроде бы пошел, да, но тем не менее человек, знаете, вот ему на улучшение иди, давай, доктор дает тебе ресурс, разделяй, властвуй, иди, делай, да. Человек как-то вот руки опускает, не хочет, стоит, топчется, что-то вот все не то, все никак, не верит он этому доктору, да. Там уж посмотрели, там уж все просветили со всех сторон. И с контрастом могли, кстати, вот видите, делать, вот там УЗИ или какой-то рентген с контрастом вводили, да, жидкость. Ну вот человеку, знаете, не хочется это делать, он в какой-то апатии, да. Хотя то, что ему прописывают, там, чистки, капельницы, да, какие-то вот курсы уколов или курсы какой-то пить тут про воду. Ну, в любом случае, ему это поможет очень хорошо, но человек, да, пятерка мечей сам как-то, вы знаете, ну вот не хочет, да, сражаться, не хочет. Вы знаете, как я лучше закроюсь, буду дома сидеть, никто меня не трогайте, мне больно, не хочу. Вот человеку больно, например, делать, это как тренироваться после первой тренировки. Идешь в следующий раз, и так тебе больно, мышцы болят. А чуть потренируешься, разогреешь их, и все. Вот он этот период не хочет. Это не только, может быть, со здоровьем, это вот, как я вам говорила, и с учебой, да, все, что связано с иерофантом, с приобретением опыта, мудрости. Вот человек закрылся, не хочу, не буду, ой, только меня не трогайте, да, познавать там что-то такое. Да, как бы вот совсем не бросил, понимаете? Да, есть тут такое, как будто бы вот зачем мне вообще это нужно, я и так могу прожить. Вот уже есть такие мысли у человека. Далее давайте посмотрим. Десятка жезлов, тяжело, дается, тут злости полно, то ли да, то ли нет. Еще могу сказать, да, если это про профессионально, про высшее образование, ну там, может быть, и среднее, но вот куда-то пошел учиться, это не ученик, не школьник, то да, смотрит, про профессию речь идет.
действительно столько задают, столько нужно человеку, понимаете, вот не спать, не есть, не жить некогда, да, вот нету столько часов, сколько задают. Как быть? Вот очень человеку трудно. Если это про болезнь, то действительно человеку трудно. Маг и Иерофант – это тот доктор, те два там или сколько-то докторов, они даже, знаете, собираются и обсуждают. Ты это назначила, я это, а давай как, чтобы он. А вот этот совсем закрывается, да. Или он перебирает, например, возможности, если так сделаем, а если не пойдет, вот так сделаем, да, подбирают ему лечение. Да, тут мозговой штурм идет, и человеку пытаются помочь. Но все напрасно. Человеку это не надо. Человеку проще, вот знаете как, опустить руки. Да. Это я уж надеюсь не про вас, это потому что здесь шел какой-то молодой человек, как студент, как ученик, либо это про человека, у которого, вы знаете, точно есть заболевание. Да, вот ему нужна помощь, ему нужна помощь. Это вот нельзя его оставлять одного, да, один на один с этой болезнью. Он опустит руки и не будет. Тут надо всегда поддерживать, звонить, узнавать, давай, поехали, давай я тоже. Вот это такая ситуация, вам тут про это. Так и будете соучаствовать, да, с этим человеком. Да, за ним нужно все время глаз да глаз. Вот рыцарь жезлов – это либо это мужчина, либо это вы в такой роли, знаете, более жесткого командир-тренер, да, вот как тренер. Не вот надо, значит надо. Вас там вот, знаете, вот эти камни сбить, это вот просто нереально, да, вот так и ваша позиция. Вы стоите на своем, и поменять, и сказать, ну ладно, нет. Вы точно знаете опыт других, вы знаете, как надо, и вы будете человеку вселять, как вот я говорила, да, настаивать на том, что надо. Закрывать умеренность, закрывать хандру, закрывать вот эту его, знаете, сам себя люблю, плачу, вот все, вот я вам описала ситуацию, да, почему так много про эту ситуацию, не знаю, так это много будет занимать в вашей жизни. Дом, семья, межличностные отношения в семье, все хорошо, у вас будет и с детьми, и с мужчиной, мальчик, тут молодой парень, либо мальчик, вот это может быть школьник, это может быть и детсад. Суть в том, что он лидер, да, он такой весь, но за ним глаз да глаз, вы смотрите, он тот шкодник еще тот, да, Мальчукова идет энергия. Шкодник еще тот. За этим тоже глаз да глаз нужен. Если вот у вас есть старшие и младшие, вот смотрите, тут один интереснее другого, да, глаз да глаз за ними. Этот не хочет учиться, тяжело, но этот себе тут. Пытливый, младший тоже пытливый, вы видели, ищет все время, да, может тоже быть очень любознательным, и тогда тоже им надо заниматься, да. Либо шкодник, либо вот такой мелкую всю, везде все разыщет, такой, вы знаете, с детства такой вот, очень пытливый. Еще что связано с этим маленьким, давайте посмотрим. Да, он у вас и фантазер, он тут, знаете, может, в чем говорю пытливость, он может эксперименты производить, да, там химические, физические, вы знаете, он может проверять жизнь на прочность, да, вот тут за ним глаз да глаз, сразу говорю. Неспокойный парень, неспокойный, только когда спит, можете расслабиться, и то. Дальше давайте посмотрим. 9 пентаклей, тройка кубков и повешенный. В вашем доме, где ваше благополучие, где вас все устраивает, да, встреча с каким-то человеком вас ожидает, свидание или встреча. Что за человек? Почему повешенный? Тройка пентаклей, четверка мечей. Человек был ограничен, человек был заключен, да, вот чем-то ограничен законом, ограничен, видите, он был повешенный, либо сейчас еще до сих пор остается в этом статусе, но каким-то образом у вас с ним будет встреча. Да, встреча может происходить не в казенном доме, а в вашем доме. Да, вот такое тут я вижу. Будете встречаться с человеком, который не может выйти из какого-то дома, потому что под замком, ну там я не знаю, где он, вот, чем он там, какое-то у него есть обязательство вообще. Он от слова совсем не может оттуда выйти. Будете с ним связываться. Он вам дорог, вам хорошо, вам нравится с ним общаться. Он или видео, вот все хочу сказать, какая будет, или видеосвязь, или реально встретитесь, да.
Реально встретитесь, королева Пентаклей, это король жезлов. Да, с этим мужчиной будете встречаться. Реально встретитесь. Далее императрица, пятерка жезлов и шестерка пентаклей. Эту возможность вам даст. Кто-то этой возможности вот так запросто нет. За эту возможность надо проявить себя как женщина, как мать, как жена. Там, да, вот, то есть вы прям тут будете договариваться с кем-то, обходные пути искать, даже деньги можете платить. Далее давайте посмотрим. Либо этот мужчина, вы его, вот, а он к вам, и это замок, все вы поставили, тогда ждите, он с подарками, с какими-то вот, знаете, вот с очень благими намерениями идет к вам. С какими? Двойка пентаклей. Возвратиться хочет к вам, да, нашкодничал. Тогда вот, знаете, в жертве и там вот в этой его банке закрыли вы, да. Это никакой не закон. Это вы так сделали. Он оттуда хочет, он ищет любые пути оттуда выбраться. Из консервации, в которую вы его закатали, да. Семерка пентаклей, 0, да, он хочет начать все заново. Ой, здесь ресурсность есть с этим мужчиной. Это как бы так, можно сказать, то, что вы делали, это ему в назидание, да. Да, будет заново все. Да, придет, будет прятать какой-то подарочек или известие, или знаете как, прячет свое желание огромно, непреодолимое, обнять вас, вы знаете, прям вот теплоту почувствовать вашу. Помните, вот я вам говорила, от вас идет. Вот он как раз с ума сходит, ему очень нужна ваша энергетика, очень от слова. Да, прям вы тут знаете, как с ним, да, как его сердечко-то залечить, знаете. А оно у него все в ранах, да, изорвано. Вот этого человека измученное сердце. Ну, подставляйте своего, кто там у вас такой. Или по вашей причине, или не по вашей. Далее, с этим мужчиной вы помиритесь, с этим мужчиной вы, ну, снова заживете, да, как вот и ранее. Все будет хорошо. Эта ситуация закончится благополучно. Он рад, вы рады. Ну, вы на стреме, конечно, все равно, да, вы тут, конечно, ему спуску не даете. Во всем его пока будете... Разные ситуации. Если вы ему урок преподаете, то вы его у себя дома будете еще ему, ну, поняли, воли такой не будет, ни в выпивке, ни в чем. Если это мужчина пришел, он реально в жертве, и он болен, и вот этот замок, это вот он в эту ситуацию попал, как оттуда выйти не знаем, да, вот такая болезнь. А там было про человека такого, то тогда вот будете его восстанавливать уже дома у себя. И действительно ему, вот знаете, дома и стены помогают. Вот и вы, ваша энергетика и ваши стены тоже поможете ему. Тяжело человеку, но вот все шло к тому, что вам его забрать себе. И заберете, да, действительно, в свой дом. Или восстановите с ним отношения. Все, это вот хороший вам шанс. И этому человеку, и вам объединиться. И вот все, слава Богу, стало на свои места. Вот так скажете. Да, это все в улучшении. И вам, и ему, да. Тут можете даже в этом не сомневаться. Вы как женщина, как мать, как сестра милосердия, прям будете... Вот зачтется вам потом это. Да, это вот такой вот, знаете, бонус вам на дальнейшее. Вернется потом вам, вашим детям в здоровье. Семерка жезлов. Давайте посмотрим правосудие. Вот что я говорила, да. Это то, что сейчас вы считаете, ой, это же, представляете, да, вот эта восьмерка мечей, это как в тюрьму посадить себя, если за больным ухаживать, если за каким-то там, ну, у каждого разная ситуация. Вот просто объясняю, что здесь будет человек, у него может быть действительно зависимость есть или еще что-то. Вот вам потом по правосудию, вам этот урок надо пройти, да, тут не этот... расклад, но мы же видим тут явно кармический хвост, явно, который надо закрыть. Если вы его закрываете, успешно проходите, все, вам потом воздастся, вот вы просто потом поймете, вот, как говорится, ну надо так повезло, а вот это не повезло, это вам вернулось, да, вот это просто не рамки этого расклада. Восстанавливайте с ним отношения, так его мучить нельзя, берите на поруки, берите больного и выхаживайте, да, потому что вам потом, да, вам потом, вот вы просто не представляете, как вам, вы сейчас очистите свою карму, вы пройдете этот урок, и все последующие поколения за вами, этот хвост, все, он убирается, не будет. А так тянулся, да. Вот именно вы должны были поставить на этом точку, да. Именно вы откроете, вот он, этот хвост кармический, улетает. Будете прям
прощаться с ним. Да. Больше такой тяжести никто в вашей жизни, в вашем женском роде не будет испытывать. На вас будет конец поставлен, да. Шестерка мечей. Вот она. Все, это все про то же, да. Все, не будете больше испытывать такие муки, да. Пятерка пентаклей, это у кого, знаете, как люди живут, всегда вот не хватает денег, всегда нет, или вот люди, которых нету даже своего угла, да, пожизненно, мучения, знаете, как вот родился в муках и всю жизнь что-то сражался за жизнь и умер также, да, вот. Например, в вашем роду были такие люди, которые вот действительно либо проходили тяжесть тяжелой болезни, либо вот все, на этом цикл закончился. Вот вам просто говорят тут, все, так больше не будет, да, потеря. Это много можно расписывать, это не личный расклад. На личном мы бы тут докопались до самого-самого. 10 пентаклей, все, вот, там, где вы, я вам говорила, королева жезлов, у вас есть на это все, опыт и силы, самое главное, да, ресурсы. Вот можете считать, что вы, пройдя вот этот вот, представляете, это уже не мелкие события. К этому мелкому событию вас подводили с самого начала. На пороге вы стоите, на пороге перемен самой себя. Прежде чем вам очиститься от кармического хвоста, от всей этой гадости, которая тянулась за вами через поколение, вам нужно проявить себя как сестра милосердия. Да. Это было однозначно с самого начала шло. Ну, надо было понять, да, тут, кто и что это за мужчина. Но это мужчина однозначно, которому очень тяжело сейчас без вас. Да, вот это дети ваши. Или новости летят к вам приятные, возлюбленные. Вот смотрите, если продолжение, это вот король мечей, с которого там все начиналось, да, смотрите, который вам сообщил, хотел сообщить новость какую-то, вот им и заканчивается. Вот то, что этот король вам принесет, это самое главное. Он первый вышел, он первый сообщит вам, он очень хочет это сообщить. Вот вы этого короля ни с порога не прогоняете, вы его выслушаете, вы им вам надо обязательно проникнуться всей этой ситуацией, да, прожить ее с ним, сколько там это будет длиться, на ваших детях в будущем, да, вот вашим детям в будущем повезет, потому что вы сейчас отработаете этот долг. Вот этот мужчина вам дан для отработки этого кармического хвоста долга. Да, все. Вот он послан в вашу жизнь для вот этого дела, да. Вот видите, как мы начали с бытового, да, позвонит, приедет. А вот все к чему шло-то, да, вот вам надо его просто сжечь, вот этот вот хвост, он вам мешал всю вашу жизнь, да. Вот подобрался ключ, высшие силы до вас достучались. И главное, что у вас есть восьмерка жезлов, это же старания ваши, да. Это ваши такие, знаете, вот очень много деятельности. Вот это вот, вы это все сделаете. Достаточно у вас будет, потому что это человеку этому очень нужна ваша помощь, да. А вам нужна помощь его, чтобы отрезать от себя кармический хвост. Вот высшие силы все видят. Да, вот все, они довольны. Вы увидите, как вас наградят. Там был туз кубков, а тут 9 кубков. Любовью чистой, взаимной. Вот, понимаете, вот все, что связано с верховным жрецом, это все благородство, это здоровье, это чистая любовь бескорыстная. Да, вот наградит. И детей ваших. Десятка мечей, десятка жезлов. Никогда больше не будете находиться в ограничениях по здоровью, по деньгам, да, вот. Не будете такой тяжесть, как сейчас до этого жили, с такой тяжестью, да. Замок ставится на это. Все, на одиночестве, на каком-то вот, я говорю, в деньгах, в чем там нуждались, да, очень сильно, вот. Все время не получалось, не получалось. Сейчас все, с этим мужчиной вам открываются все двери. Ну, так надо пройти, да. Туз пентаклей. Вот на этом заканчивается, потому что на тузе пентакли обычно и заканчивают. То есть мы к логическому концу подошли. То есть вы сейчас откроете дверь. Открыв дверь вот тому мужчине, в самом начале вы открываете дверь от своей жизни благополучной, от своего рога изобилия, от своего дальнейшего безбедного, да, существования. Вот такой мужчина в вашу жизнь принесет такие перемены. А была тема, да вы видели, да, гремит, стучит, на пороге стоит. Ну,
люди, события, а тут вот такие события у вас на пороге, да, люди разные бывают. Сразу шло, что от вас идет энергетика, да, и правосудие было, это клиенты, я вам говорила, да, люди идут, люди ждут. Это вот вы ждете, вы должны, вы стояли перед дверью, вот промотайте и посмотрите. Рыцарь и перед правосудием стоял. Это вы стояли перед правосудием. То есть у вас сейчас предстоит пройти урок жизни. Пройдете, получите туз пентаклей, да. И на последующее поколение еще это распространится. По карте мир вы видели. Вот так. Вот такая задача перед вами сейчас будет стоять, да? Непростая, непростая. Не каждый это выдержит, такого человека, да? Человек действительно, знаете, как вот и уволюсь, и брошу, и уйду, и все мне плохо, и не хочу. Да, вот он депрессивный такой человек. Ну, потому что ему реально плохо, он реально может быть болен или еще что-то, да. Разные причины бывают. Вы единственная надежда для него. И если вы его поддержите, не бросите, вот карты, прям я говорю, они сами переворачиваются, да, то потом получите такие результаты. Радоваться будете. Такой сегодня получился расклад. Необычный, да? Пишите, принимаю, благодарю. Если хотите закрепить эту информацию за собой, пусть весь негатив, а от этого человека идет негатив большой, он от него, вот от вас доброе, светлое, да, а от него, вы видите, он вообще не светится. Его надо живой энергией впустить ему. Энергия это вы источник, у вас ее очень много. Спасибо за внимание. Увидимся в следующем раскладе.